Это килька. Вот. Ну, сейчас переложим. Что этого берем? Ну, маленький. Сейчас крупничка возьмем. Опа, он хороший. Блять, сошел. О. Ну, побольше чуть-чуть. Все, берем, отпускаем. О, сам отпустился. О, блять, да что ж такое? Подсекется из-за... Смотри, дуплетик! Лёха! 2! Лёха что-то психанул, но... Я же мелких. Не. Оставляй. Да не, наверное, забирай, зачем нам, может...